Здравствуйте. Добрый день. Можно к вам? Я посетитель рождения Украины. Хочу узнать, как работает дежурная часть на этом железнодорожном вокзале. А зачем документы? Раз я не имею права ввести в дежурное части по приказу МВД? Вход свободный. Меня зовут Владимир Крузович, я думаю, достаточно этого для нашего общения. Ну, я бы тоже к со мной, мои гражданские активисты, которые занимаются изучением работы милиции. Я дежурный остался Николай, Николай Николаевич, спасибо, Николай Николаевич. Мы зашли просто ознакомиться, как здесь, какие условия для приема граждан у все вас. Все. Да, и я не пойму, чего вы стеснялись нас запустить, тем более, что у вас довольно все прилично, места да. для посещения есть. Требования такие. Понимаете. Нет, ну, насколько я знаю, вот по 181 приказу, по 404 в вестибюле они созданы, собственно не для милиционеров, больше а для граждан, чтобы они могли зайти, ознакомиться, какая информация. Мы можем посмотреть что? информацию? Документики, документики можно ваши? Ой. но, к сожалению, документики у меня есть. Документы у меня есть, но проблема в том, что, я думаю, вам известен приказ 155-й, а 22.02.2012 -го 22 -го -го года, где сказано, что сотрудник милиции должен избегать необоснованного значит, требования у граждан документов. Вы имеете право требовать документы. Что вы являетесь гражданином Украины. Но Вы же имеете право документы требовать только у лица, которого вы подозреваете в совершении какого-либо правонарушения. Я пришел к вам, к вам сам. О каком правонарушении можете... Быть... есть гражданином Украины. А если я не гражданин Украины, да что-то меняет наши ничего взаимоотношения? Ничего ничего. Не меня. меня зовут Владимир Крузович, и я считаю, что достаточно для этого, для общения. Я хотел бы, чтобы уже убедиться на сто процентов. Так для чего этого нужно, я не могу понять. Владимир Крузович? Да, Владимир Крузович. Владимир Крузович, отчество. Отчество, да. Батчаев. Бат -чаев. Очень приятно. Давай. А это мой коллега, его зовут Петр, да. Это мой, э, скажем так, оператор. Вот я хотел посмотреть а у вас книга жалоб вот на предложение. Здесь, имеется? Видно, есть. Книга жалоб вот. А что у вас там находится? Оружие вишено. Там оно Ну, хорошее объяснение. Просто, э, насколько помню, инструкции ОВД говорят нам о том, что до книги, жалоб, предложений должен быть обеспечен свободный доступ. А можно ну, мне ответить? Я нет отвечаю. Не не конечно. Давай. А у вас это э, линейное отделение или линейное отделение? Как это линейное да. отделение. Линейное отделение, а в Смеле, наверное, у вас... Отдел. А какой железнодорожный отдел? Одесский. Одесский, да. да? У вас патрульные да. есть, да? Есть. есть а сейчас таковы граждане? Попадают Ну, попадают сюда, я сказал, там нарушения. У вас где-то есть место для их содержания? Мне просто это интересно. Я туда. Ну Зай так вы все законы, витрицей все витрицей витрицей прекрасно знаете, что не знаете, сколько времени может человек находиться в да, ну. три часа. <связь> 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 а вы в это время успеваете уложиться? Конечно. Замечательно, замечательно. Теперь информация у вас с графиками приема, смотрю, граждан, да? По а руководством. Да. А вас первый раз проведут такие активисты, как мы? А цель вообще вашего визита, что вас интересует? Нас интересуют условия приема, условия сервисного обслуживания граждан под вашим подразделением. Потому что милиция это же не только карательный орган. А что карательный? Не только орган контроля. А кто а его карательным назвал? Машину. Дивизия СССР? Нет, но карательный имеется в виду то, что вы обеспечиваете такие функции покарания, функции наказания. Да? Вы составляете mm -hmm. протокол, это уже наказание. Да? Mm -hmm. Но кроме этого вы mm -hmm. еще обеспечиваете... Это не является наказанием. А а что наказание судья. Выносит это, что я занимаюсь. Начальник дела подписывает постановление. Ну, подписывает только. А, решение, и, я, и, и мне очень приятно, что вы вот, расцените свою работу не как наказание, а как вот, предоставление граждан помощи. Насколько мне известно, вот одна из задач милиции это оказание сервисных услуг гражданам, в том числе там, консультации и так далее. И так далее и, и, вот замечательно, что вы так вот сразу меня осадили, сказали, что это не карательная функция. Потому что очень много, я думаю, что... Ну, я так считаю, это мое мнение, что милиция исполняет функции наказания, контроля, наказания и сервисные функции. Ну что, у вас графики есть, я смотрю. Образцы. Красивое помещение. Старались. Не можно посидеть? Пожалуйста. И знаете, что еще мне приятно? Что у вас не возник вопрос, который часто возникает у милиционеров о том, что я запрещаю вам снимать. Да, мне это неприятно, я скажу. Ну, много вещей без неприятных, я согласитесь, и, и, тем более, что по службе, может вам в отдельном моменте и форма неудобства представляет. Мы просто все милиционеры вручаем вот такие вот памяточки, которые подготовила наша организация, почему граждане имеют право снимать милицию. Угу. А сейчас я напишу в книгу. Книгу с каждой пропозиции. Вы не будете за я напишу, допустим. Э Это ваше право. Все, благодарю. Свое мнение.